Понял я, почему стучат. Пружины хоть и севшие, но высота, получается, машины стандартная. Я думал выше, не, нихуя. Только непонятно, почему у меня старый убило. Вот, сейчас берем, растягиваем москвичевский. Любой, сейчас только что перепробовал любой. Короче, это очень долго их растягивать. У меня места на карточке мало. Ну, в общем, смотрим. Вот, растянул. Ну, он растянут, видно. Стучим. Ну, на первый ход, да, дальше... Нет. И вот когда опускается, в конце хода, когда он уже сжат, тогда тарабанит. Также и второй. Интересно, почему только правый так выдавал? Я не знаю. Хотя на левой стороне же я сижу. Уже машина присевшая. Он должен первее. Хуй, я уже перепутал, где левый, где правый. Хотел их местами поменять и посмотреть. Ну вот. Ничего. Звука нет. И вот в конце. Вот так вот. Так что, по-моему, я просто их убиваю. Что надо ставить копеечные. Оказывается, у меня настолько просевшие пружины, что просто они уже не срабатывают на сжатие. Они уже уходят, жопа падает и лупит в амортизатор вся срака. Ну... И опять же, если я буду ставить задние пружины менять, я буду ставить обязательно нивовские. Потому что я сел у пацанов, у них, вот со школы пацаны, короче, у них холловские амортизаторы и нивовские пружины. Ебать, так это ж песня. Это ж вот так вот. Я в шоке, я сел, она вся жесткая, она вся собранная. Ну, короче, это не машина, а песня становится. Что обязательно я попробую, я не советую, нет. Я просто попробую сам, поставлю. Если буду ставить, и тогда скажу свои ощущения, потому что езжу я как по городу, так и по бездорожью. Ну, точнее, асфальт есть, но это проще его объехать по земле. Ну, на этом пока все.